Мы зашли с вами теперь в галерею. Это вот такой красивый камин нас встречает на входе. Посмотрите, какая красота. Я даже просто не могу все сразу ухватить. Это очень красивый вход. Это очень красивый камин. Наверное, это самый красивый камин из тех, которых я видела. Вот это галерея. И сейчас посмотрите, каких она размеров. И что можно здесь увидеть? Здесь очень классно, можно даже посидеть на красивом диванчике. А так раньше выглядел этот замок. Вот мы сейчас как раз ходим в одном из его акведук или опор, основ. Очень красивая рама. Посмотрите, тут даже рамы можно засмотреться. Это все ручная работа. Вот так выглядит галерея. Сейчас я пойду посмотрю, что здесь есть. Ну, конечно же, этот замок меня впечатлил своими резными комодами. Это очень красиво и очень дорого.